Этаж, мансардная зона. Вид на все 62 миллиона. Дом 182 квадрата с ремонтом, с мебелью. Посмотрите, как шикарно. Шикарно, я считаю, более чем. Что еще здесь важно, чтобы я подчеркнул? Ну, разумеется, помимо своего бассейна, который я вам уже показал, терраса и зона для лежаков, участок в 6 соток. Все уже здесь коммуникации заведены. Это соседство, друзья. Ну, посмотрите, везде новое соседство. Ближайшие 10 домов справа новое соседство. Слева, пожалуйста, вот новые соседи.